Бог мне очень сильно убедил, что именно церковь надо начинать в Киеве. Поэтому в феврале 1994 году мы начали церковь Слова Веры. Уже 7 лет прошло. И теперь это не только самая большая церковь в СНГ или Восточной Европе, но это тоже самая большая церковь во всей Европе. Новая эпоха, которая уже начнется, будет решением проблема, которая не была решена. Потому что Сын Божий пришел для того, чтобы разрушить дела дьявола. И если Он пришел освободить вас, вы воистину будете свободны. Иисус, Он является самым главным в нашей жизни. Иисус пришел на землю, чтобы вернуть нам имидж. Суть миссии заключается в том, что у нас есть послание, которое должны услышать другие люди. Мы представляем Бога здесь, на земле. Мы идем как посольство от Бога. От имени Христова мы взываем мир. Вы знаете, существует очень много различных посольств. Есть такие крутые посольства, там, Америки, там, Британии. Но я вам говорю, что наступает время, и оно уже настало это время, когда народы будут считаться с посольством Бога в каждой стране. И посольство Бога будет делать погоду. Не посольство Америки, Британии, они не будут, они манипулируют различной политикой, но посольство Бога, оно будет приносить политику Бога в каждую страну. Поэтому разрешите, у вас потрясающее название. Вы знаете, когда я услышал первый раз это, кажется, было на посте, я несколько ночей плохо спал. Думаю, как же вообще такое потрясающее. Вы знаете, вы только задумайтесь вообще, посольство Бога. Кто-нибудь понимает вообще название это? Я несколько дней даже как-то, я размышлял вообще, это потрясающее название. Какая ответственность. Мы будем являть Бога. Я верю, что в каждой стране, в СНГ, в бывшем Советском Союзе, в любой стране будет посольство. В каждой стране. Посольство Бога живого. Аминь. И Бог начинает с вас. Будьте благословенны. Я хочу поздравить вас, пастор Боси, пожалуйста, пусть видит, я хочу поздравить с 8-летием. Спасибо большое за все. Мы вас очень всех любим. Вы большое благословение для всех нас. Спасибо большое. Аллилуйя. Аллилуйя. Давайте будем поклоняться нашему Господу. Аллилуйя. Мы будем благодарить, аллилуйя, и славить Его за то, что Он дал нам новое начало. Он дал нам новое имя. За то, что наша жизнь, она только начинается. Распространение Царства Божия только начинается. Аллилуйя. Иисус. Мы славим Тебя, Господь, за все, что Ты делаешь. Аллилуйя.
Господь есть. Тебя я прославляю, Ты есть Господь есть. Я Твоего лица ищу, Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю и славлю имя я Твое. Имя Твое. Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю, Ты есть Господь есть. Я Твоего лица ищу, Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю и славлю имя я Твое. Ты есть Господь, Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю, Ты есть Господь есть. Я Твоего лица ищу, Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю и славлю имя я Твое. Имя Твое, я славлю имя Твое. Я хочу жить и узнать Тебя ближе, Тебя, святого Твоего присутствия на нас сади и пребывай. Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю, Ты есть Господь есть. Я Твоего лица ищу, Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю и славлю имя я Твое. Ты есть Господь, Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю, Ты есть Господь есть. Я Твоего лица ищу, Ты есть Господь есть. Тебя я прославляю и славлю имя я Твое. Океан Божьей любви, нет начала и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Океан Божьей любви, нет начала и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Эта песня любви, словно птица парит в небеса. Твоя жизнь, как река, в моем сердце течет. Я вдыхаю любви аромат. Это песня любви, как весенний родник, как любви водопад. Твоя жизнь, как река, в моем сердце течет, и душа поет для Тебя. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца.
любви, безусловной любви Отца. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Иисус, мы славим Тебя. Прикоснись ко мне и меня покрой. Я хочу одеться светом. Наполняй меня собой, пусть течет рекой. Твое слово вечной жизни и поток воды живой. Ты любовь во мне, я готов. Прикоснись, прикоснись ко мне, прикоснись ко мне и меня покрой. Я хочу одеться светом. Наполняй меня собой, пусть течет рекой. Твое слово вечной жизни и поток воды живой. Ты любовь во мне, я твой. Прикоснись, прикоснись ко мне, прикоснись ко мне и меня покрой. Я хочу одеться светом. Наполняй меня собой, пусть течет рекой. Пусть течет рекой. Твое слово вечной жизни и поток воды живой. Ты любовь во мне, я твой. Прикоснись, прикоснись ко мне, прикоснись ко мне и меня покрой. Я хочу одеться светом. Наполняй меня собой, пусть течет рекой. Твое слово вечной жизни и поток воды живой. Ты любовь во мне, я твой. Только ты один, только ты один можешь мне помочь. Разгони, Господь, эти тучи прочь, небеса открой и приди ко мне. Напои меня святым вином, посади меня за своим столом, накорми меня жизнью своею. Только ты один можешь мне помочь. Разгони, Господь, эти тучи прочь, небеса открой и приди ко мне. Приди ко мне, напои меня святым вином, посади меня за своим столом. Аллилуйя. Давайте поднимайте руки к Богу. Жизнью Пойте его своею. сюда. Только ты один можешь мне помочь. Разгони, Господь, эти тучи прочь, небеса открой и приди ко мне. Напои меня святым вином, посади меня за своим столом, накорми меня жизнью своею. Только ты один можешь мне помочь.
небеса открой и приди ко мне. Приди ко мне, напои меня святым вином, посади меня за своим столом, накорми меня жизнью своею. Только ты один можешь мне помочь. Разгони, Господь, эти тучи прочь, небеса открой и приди ко мне. Приди ко мне, напои меня святым вином, посади меня за своим столом, накорми меня жизнью своею. Только ты один можешь мне помочь. Разгони, Господь, эти тучи прочь, небеса открой и приди ко мне. Приди ко мне, напои меня святым вином, посади меня за своим столом, накорми меня жизнью своей. 5 глава, 20 стих. Я утром говорил о том, что когда Бог пришел к Аврааму и поставил ему завет между ним и Богом, он сказал ему, что 8-й день – это знамение. 8-й день. Это в этот день, именно этот день 8-й должен напомнить его о завете их. И одна сторона этого завета – это то, что Бог изменил его имя. Аминь. Бог изменил его имя. Когда Бог меняет имя человека, это не просто так. Это потому, что Бог изменяет его судьбу. И в каждом измененном имени есть новое содержание. Содержание. И в этом содержании есть миссия этого человека. Или задача этой нации. Итак, Бог изменил наше имя. Церковь, слова веры, уже нет такого. Нет такой. Сейчас у нас церковь, вообще мы не называем его церковь, мы называем его посольством. Посольство благословенного Царства Божьего для всех народов. Посольство благословенного Царства Божьего. Извините, Бог исцеляет кого-то, у кого опухоли там сзади левой груди. Это как злокачественная опухоль. Но это еще не усугубилось, но Господь не хочет, чтобы это дело усугубилось, поэтому примите ваше исцеление. Теперь я хочу говорить больше об этом завете, в этом направлении. То, что это обозначает для Авраама, мы уже выяснили. Авраам, для него это обозначает Авраам. Я, твоя способность, его имя заплетелось с этим именем Бога. То же самое в этом посольстве Божьем мы видим Божье имя, Божья суть вошло в это новое название церкви. И я об этом хочу говорить, что такое практическое и духовное значение это слово, это название новое, которое Бог нам дал. Я проповедую сегодня на теме Божье послание. Божье послание. Посол, Божье посол, Божье послание. Откровение, на основе чего мы изменили наше название, это то, что я хочу поделиться с вами сегодня. Бог дал мне понять, что церковь 21 века и церковь, которая должна быть перед пришествием Иисуса Христа, это церковь, которая получит особое откровение о Боге.
И эта церковь, которая будет двигаться в изумительной, непознанной измерении. И Бог приближает нас, по крайней мере меня, к этому измерению. Это измерение, когда человек, который есть плоть и кровь, так приблизится настолько здорово с Иисусом, что буквально люди будут перепутать, где Бог, где человек. Где человек заканчивается, где начинается Бог. Это то, что будет. И мы приходим в это уровень. Что это значит? Бог очень сильно это положил на сердце, что в последнее время Он явит себя нескольким людям и многим людям тела Христа. Явно, что цель Бога для последнего времени это чтобы наполнить человека настолько, чтобы в плоти являть и демонстрировать себя. Бог будет поднимать людей, которые полностью будут одержимыми Богом. Полностью обладаемым Богом. Люди, которые полностью будут контролируемым Богом. Люди, которые будут думать в перспективе точно, как Бог думает. Люди, которые вы увидите, вы посмотрите на них, и вы будете говорить, я знаю, что я смотрю на Андрея, на Сашу, но что-то в нем блеск славы Божией, блеск Бога. Вроде бы это человек, я знаю, но блеск славы, блеск нечеловеческого. И это именно изначальный план Бога. Это есть Новый Завет. Что такое Новый Завет, друзья? Новый Завет – это завет, который Господь заключил с человеком, когда Он говорил, я больше не буду давать вам заповеди, что вам делать, что вам не делать. Я буду ходить посреди вас. Я буду жить среди вас. Я буду ходить посреди вас. И мой закон будет написан на вашем сердце. Что это обозначает? Это обозначает, что Бог, Слово, станет плотью. Что значит Бог станет плотью? Слово станет плотью. Это обозначает, что Бог в Новом Завете, Новый Завет обозначает завет, новое измерение, новый этап, эпох, когда Бог будет являться людям через человека, воплоти. Это то, что было в Эдемском саду. Бог ходил с человеком. Его слава одела человека. Поэтому человек не знал, что он был голым. Бог, он был переплетаемым с Богом. Настолько, что Бог его одел. Вот на дне, 3 дня назад, во сне, я слышу такой голос. Как бы Бог мне говорит во сне. Говорит, я вижу какие-то картины. Бог мне как бы экскурсию проводит. Он показал мне Еноха. Потом показал Илью. Потом Иосифа. А я потом задаю вопрос в моем духе. Господь, что отличало их? И я слышу громко во сне. Они одели меня на себе как одежду. Их облачение, они были облачаемы во мне. Они одели меня на себе как одежду. Интересную фразу. Вы задумайтесь об этом. Вот как отец Сергий, видите, как православный епископ одевает. Бог говорит, вот так. Почему Бог
инструктировал, чтобы они вот так одевали. Вот так, как священники тогда одевались. Так и закрыли все, и так. Вот так эти люди одевали не одежду, одевали меня на себе как одежду. И я понял. И вдруг я вижу будущее нашей церкви. И будущее моей жизни. Что если мы хотим быть после Бога, мы должны уметь это делать. Это возможно каждому из нас. Чтобы одеть Бога на себе как одежду. И ходить в нем. И стать невидимым для сил ада. На тебя будут смотреть физически и думать, что ты нормальный, ты обычный, ты такой же. Но на самом деле нет. Небо знает, Бог знает, что ты ходишь во Христе Иисусе. Ты ходишь во Христе Иисусе. Его слава на тебе. Вот именно такие христиане покорят мир Богу. И именно об этом Бог говорит нам здесь. Новый Завет – это тот период времени, когда Бог планирует являть себе людям плоти других людей. Что такое Ветхий Завет? Давайте я вам расскажу немного историю. Человек упал. После того, как человек упал, Бог начал пытаться опять явить себя людям. И он придумывал всякие способы, как это делать. Во-первых, Бог оставил людей, чтобы они его искали, найдут ли они его, не найдут ли они его. И тут нашелся Еноха, который ходил с Богом. Он нашел его сам. А потом был Енош, другой, который изменил его поколение, и со его времени люди начали призывать имя Господа. Но Бог хотел вернуть себя всем народам, всей земле, открыть себя не только одному или два, которые найдут его. И что он сделал? Он решил избрать народа. Он видел и пробовал это делать в лице Авраама. Он нашел Авраама, заключил с ним завет, чтобы и его план был таков. Слушайте внимательно. Чтобы сделать весь израильским народом царство, страною, вся страна, страною священников. Поэтому в исходе, когда он вывел их из Египта, 19 глава, по 24 глава, он говорил: вы выйдете все навстречу мне на горе. Но народ отказался. Они говорили: мы боимся, мы побоялись. Ты, Моисей, иди. И поэтому из-за того, что израильский народ, как народ, отказался, Бог поэтому придумал другой план. Какой план? Он выбрал одно колено. Колено Леви. Колено Моисея, который не отказался. И поставил это колено священником себе. Поэтому все колена могут быть священнослужителями. Но план Божий был таков, чтобы иметь целый народ на земле, вся страна, где все будут священниками Господа, и Бог будет кормить их за счет других. Точно то, что он делал колено Леви, что он кормит их за счет других, он хотел кормить всю Израиль за счет других, всю страну. И чтобы это было царство священников. Вы слышали это слово когда-нибудь? Царство священников, царственное священство. Это был план Божий, чтобы весь народ был священники. Вы могли себе такое представить? Когда это не получилось, и весь Ветхий Завет, Бог пытался примеры Израиля, через Израиль явить себя людям. Но план его остался. Жить со своим народом и явить себя им. Когда не получилось через Израиль как таково, Бог говорил: придумай другой метод. Он
дал им слово, заповеди. Потому что там, где слово царя, там власть, там, где мое слово, там я. И Бог хотел через заповедь себя явить людям. Но люди не могли хранить заповедь, люди не могли найти Бога через заповедь. Потом Бог начал поднимать пророков, лидеров, судей, царей, священников, которые искали и знали Бога, чтобы через одного человека Бог, чтобы люди могли видеть, как Он ходит на них. И Он начал изливать свой дух на царей, на священников, на пророках и на царей. И Дух Божий заходил на этих людей, но народ весь не изменился. Потом Бог пошел дальше. Он придумал скинию. И сказал, стройте скинию по моим словам. Бог хотел явить себя людям. Он хотел ходить посредине. Построили скинию. И что вы думаете? И через скинию люди нарушили и не могли найти Бога все равно. Потом он говорит, давайте постройте храм. Построили храм, не могли найти Бога. Через Моисея Бога, народ не видел Бога. Через Илья, через Соломона, Бога мы не могли видеть. И что Бог сделал? Новый Завет. И что такое Новый Завет? Это этап времени, когда Бог больше не пытается являться людям через третьего или через второго человека. Он пробовал уже слово, не получилось. Он стала буквой. Он пробовал скинию, не получилось. Он пробовал ковчег, чтобы жить среди них, не получилось. И Бог сам решил являть себе людям такой же формы, как человек сам. Бог стал плотью. Вот история Нового Завета. Это и в этом было положено новое начало. В чем? В том, что Бог говорит, я больше не буду пытаться изменить людей совместно. Я принимаю решение, что с этого времени, с этого завета, я буду жить посреди людей и внутри человека. Я буду внутри них селиться. Я буду внутри них жить. И люди, и я теперь буду проявлять себя другим народам и другим людям только через таких же людей, как они. И если кто откроет сердце для меня, я войду к нему и буду обитать. Это неслышимо, это сумасшествие для пророков Ветхого Завета, что Бог придет и будет жив внутри человека. Это невиданные вещи. Но это всегда был Божий промысел. И поэтому слово стало плотью. Однако мы это знаем, что Иисус стал, слово стало плотью, Бог стал плотью. И мы думаем, что это только в Иисусе. Вот где наша беда. Иисус был первенец. И каждый, кто принимает Иисуса, теперь приобретает Бога внутри себя. Бог имеет план являть себя миру в плоти и крови человека обыкновенного. Не Иисуса. Иисус был один. Он показал нам, как это делать. Какая миссия Иисуса самая большая? Вы думаете, это то, что Он пришел спасти мир? Неправда. Самая главная миссия Иисуса заключается в том, что никто Бога никогда не видел. Но Сын Его единородный, Он что? Явил Его. Самая главная миссия Иисуса – это явить нам Бога. Как Бог выглядит? Это спокойный вопрос язычников, всех народов. Мы думали, это как солнце. Мы начали поклоняться солнце. Мы думали, это как море. Мы начали поклоняться море. Мы думали, это как звезды. Мы начали поклоняться звездам. Как Он выглядит? Вот и спокойный вопрос. У спокойных веков вопрос.
Как он выглядит? И это есть миссия Иисуса. Бог, вот Он в нем. Иисус, давай, иди сюда. Скажи, ты будешь Иисусом. Иисус воплоти. Посмотрите на него. Иисус такой же, как я. Человек. Он не солнце, он не страшный. Обыкновенный человек. В чем он явил? Что его отличает от Илии, от Моисея, от Соломона? Потому что на Соломоне, на все эти пророка приходил Дух Божий и уходил. Они оставались человеком. По действиям Бога они явили какие-то фрагменты Бога. Но в этом теле суть его, содержание его, дух его, Бог. Сам Бог внутри него живет, не уходит. Не просто с ним, в нем живет. И слушайте, Иисус передавал Бога тем, что он настолько подчинял себя Богу, что его характер был полностью как бы обладаемым Богом. Его темпераментом был полностью обладаемым Богом. Его чувства были под контролем полной Божьей. Вы слушайте меня, это очень важные вещи. И Иисус в этом и был первенцем, чтобы служить нам примером, какие должны быть христиане Нового Завета. Верующие Нового Завета. Но не просто верующие. О, Боже, помоги мне передать это. Посмотрите Колоссянам 1. Не, перед Колоссянам. Давайте прочтем 2 Коринфянам, который мы открыли. 5:20. Иисус явил нам Бога. Вот поэтому Он мог спасти нас. Он смог спасти нас. Он явил нам Бога, поэтому мы могли уверовать. Мы увидели в Него прекрасного Бога, доброго Бога. И мы поверили в Него. И Его миссия, самое главное, почему Он сказал, если это Евангелие не будет проповедовано по всему миру, Он не придет. Его миссия – это то, чтобы уверовавшие в Него, которые приняли Его, чтобы им также была дана власть представлять и являть Бога точно таким же образом, как Иисус это делал. Власть им была дана власть быть детьми Божьими точно как Иисус. Когда вы покаялись, вам была дана такая же власть, которая на небе была дана Иисуса, чтобы Он явил Бога. Такая же власть, авторитет Бога, явить Его через мои темпераменты, через мои чувства, через мое тело, через мое... Была дана нам. Поэтому власть быть детьми Божьими, похожими на Бога, люди, которые, как Иисус, Сын Божий. Окей? 20 стих, 5 глава Коринфянам. Итак, слушайте внимательно. Итак, мы, хорошо, до того, давайте 19 стих. Потому что Бог, скажите все, Бог во Христе примирил с собой мир. Окей, стоп. Кто примирил с собой мир? Христос? А? Бог. Но мы Бога не видели. Как Он это может? Как Бог примирил с собой мир? Я Его не видел никогда. Когда Он пришел. Вот Иисус, это Он. Бог примирил с собой мир. Во Христе Иисусе Бог действовал. В Нем.
Toji Samuel Sivonia. Bog. Primiriet. Oche primirit. Sebia. Sabo Emir. Des for Vatnamir. Is many mir. Agde on bog. On zes saklusion. On vnutri zes meya. On rea de vos zes samnoyu. Bog. Va Christe Isuse. Primiril. Eta bog. Ni na nebe primiril. Ni sneba. Oh, Bože, daj im, pane mane. Bog va Kriste Isuse. V njom nahodi se. S njim v njom primiri собой мир. Окей, это понятно, да? Теперь дальше. 20 стих теперь. Итак, мы теперь, это было об Иисусе, Бог во Христе Иисусе. Так? Теперь, что касается нас, 20 стих. Итак, мы посланники от имени Христова, потому что Христос спас нас. Христос вошел в нас. Мы посланники от имени Его. Слово посланник это значит посол, о чем я проповедую. Посол Божий, да? После Божий. И здесь написано, итак, мы посланники от имени Христова, так? И как бы сам Бог увещевает через нас. Сам Бог увещевает. Где сам Бог увещевает? Через нас. Где? Это я? Нет, сам Бог. Если вы сможете это понять, не только это понять в голове, я знаю, что вы все это знаете умом. Если вы это сможете стать откровением, что это не я говорю вам, сам Бог. Вы его не видите, а я его вижу. Если вы смогли и сможете когда-нибудь практиковать присутствие Иисуса, присутствие Бога, практиковать, что Он, я не один, я в Нем, поэтому Он со мной рядом. Я чувствую, как Он стоит сейчас. Я знаю, где Иисус стоит рядом сейчас со мной. Вы его не видите, а я его вижу духовными глазами. Если это дойдет до вас, чтобы понять, что я во Христе, я закрыт в Нем. Я его вижу сейчас. Он во мне. Сам Бог. Через я в Нем. Он во мне. Я закрыт в Нем. Вы видите меня? Но меня нет. Я в Нем. Я вижу Его. Он здесь на сцене со мной. И сам Бог увещевает через нас. Вот как Бог желает и хотел видеть жизнь христиан в Новом Завете. Христиане – это люди, которые отдали Богу свои чувства, свои ощущения, свои темпераменты, чтобы Бог одержал, чтобы Бог обладал этими всеми их качествами, умом, телом, и чтобы Бог выражался. Это не значит, что он такой спокойный, допустим, он флегматик, а я холерик. Это не значит, что мы все должны стать такими флегматиками. Нет, Бог дал ему чувства его, темперамент его, и через его темперамент, через мои темпераменты, через мой характер, через его характер, Бог, чистота Божья, искренность Бога, будет выражаться через все, что Он нам дал. Мы починаемся наши чувства, наши темпераменты ему так, чтобы хотя мы отличаемся, но когда мы действуем, говорим, что-то мы делаем, все равно люди видят одного Бога. Как вам это донести? Сам Бог действует через меня. Я пришел к брату. Сам Бог пришел к тебе.
Mo imi nagami. Ya vostloji ruku na nivo. Когда я молюсь за людей, я никогда не вижу, что это пастор Сандей молится. Сам Бог. Видите, развивайте ваше духовное чутье, духовное зрение. Умейте представлять себе в духе, видеть себя в духе. Имейте, поймите, что вы не плод, вы есть дух, духовный суд. Ты не есть тело это, Боже мой, поймите это наконец-то. Слушайте, что такое возрождение? Возрождение – это то, что Дух Святой, соединяющийся с Господом, есть один Дух с Ним. Господь, Он есть Дух. И на самом деле, ты тоже есть Дух. И Дух Господа, ты же не видел его, потому что ты только смотришь по плоти. Ты думаешь, что ты есть плоть, ты есть физический суд. А Бог, ты знаешь, что ты есть Дух. И Он сам есть Дух. И Бог, Он есть Дух, вошел и соединился с твоим Духом. Но твоя беда в том, что ты его не заметил. И ты его не видишь. Соединившись с Господом, один Дух. Как я себя вижу, когда я молюсь? Когда я молюсь, я вижу мою плоть со стороны. Я начну заметить свою плоть. Но в духе я закрываю глаза и вижу, как мой дух соединился с Духом Божьим. И говорит ему в духе, общаюсь с ним. И я вижу, что моя суть, что есть дух, вот суть моя Господом в нем. Соединившись с Господом, один дух с ним. Как вам это донести? Я не есть плод. Я не есть голова такой. Да? Он не сказал, соединившись с Господом, стал Господом. Нет. Мы соединены. Я должен подчинять мою суть, его сути. Я должен уступать ему. Я должен уменьшаться, а он должен увеличиваться. Вы понимаете, о чем речь? То я не стал, я должен давать ему место, уступить ему. И если он сможет господствовать изнутри, надо мной, если я позволю ему вести меня, у меня будут такие же результаты, как у Иисуса было. И люди будут видеть больше и больше Бога и Его качества, выходящие через меня. До кого-то дошло там. Как бы сам Бог. Поэтому, когда я проповедую, я всегда жду, когда я почувствую. Или я увижу в духе. Себе в порядке, да, я в порядке с ним. Поэтому, когда я вам говорю, представьте себе Иисуса, я не просто фразы говорю какие-то религиозные. Я знаю, о чем я говорю, я этим живу. И мне хочется вам помочь видеть, что вы поклоняетесь, мы поем, как я люблю тебя. А в это время вы думаете, что я так делаю, а я его обнимаю крепко в духе. Не физически руками, не. Я с ним, я его целую, я перед ним, но на колени, но... Я духовный человек, я дух. Понимаете меня или нет? И поэтому, допустим, вчера у нас был такой инцидент с пастором Михайликом. Один неверующий композитор электрон пришел сюда. Мы познакомились с ним, вот это известный какой-то человек. Я говорю, хорошо. В это время я отключился. Я улыбаюсь, я говорю, да. Но я уже переменял позицию. До того это был больше, я, когда я со всеми людьми решал. Но тут я позволил себе пустить Духа Господня впереди. Я наполнил, я закрылся за присутствием Божьим, за помазание, за Его личностью. Я
взял его за руку, здравствуйте. И я начал ему говорить, это уже было в духе, это уже другой человек. Они продолжали видеть Сандея, но присутствие Божье уже покрыл его. Он уже был готов покаяться и так далее. Я его отпустил, чтобы пастор Михаил помолился за него, а потом он убежал. И я говорю, пастор, куда он убежал? Он мне говорит, я говорю, он же покаялся? Он говорит, нет, он убежал. Как это убежал? Как ты его отпустил? Он говорит, а я не знаю, он говорит, что он спешит. Я же его арестовал, он же не мог ни одно слово говорить, он уже готов идти каяться. Зачем? А он говорит, пастор, в чем заключается моя ошибка? Я не понял, в чем? Я ему начал говорить, слушай, ты же был на посте. Вот об этом мы и говорили. Нужно уметь ходить как Бог. В это время это уже не я. Сам Бог, как бы сам Бог. Как бы сам Бог. Выпускай присутствие Божие. Отпусти себя назад. Позволь Богу доминировать тебя в этот момент. Одевай его как одежду на себя в этот момент. Одевай его на себя, приклей его как валахану на себя. Как пальто на себя. И уже просто носитель. Ты просто храм. Поэтому написано в храм. Разве вы не знаете? Павел это знал. Что это уже не я живу. Это уже не я живу, я всего лишь храм. Разве вы не знаете? Мое тело всего лишь храм. Поэтому я должен заботиться об этом храме, чтобы оно могло нести его. Но все, что я делаю, это я всего лишь храм. Он делает. Позволяю его духу. Вы знаете, что я с ним один, его дух во мне, это он действует, он возит меня. После Божьей, и это то, кем Бог хочет, чтобы все члены этой церкви стали. И поэтому у тебя не будет проблем в семье. Потому что ты не живешь своей женой. Ты живешь, как бы Иисус бы себя вел. Ты ведешь себя, как Иисус бы себя вел. Ты не кричишь на детей. Ты ведешь себя с детьми, как Иисус себя вел бы. Со своими помощниками ты ведешь себя, как Иисус бы себя вел. Это не я. Иисус через меня. Как бы Иисус через меня живет. Как бы Иисус через меня действует. Как бы Иисус через меня говорит. Как бы Иисус через меня любит. Ты не можешь гордиться или быть важным, авторитет пришел. Нет. Ты не можешь, потому что ты уже не живешь. Потому что человек, который важный, он о себе еще думает. А ты уже умер, это же Христос в тебе, ты всего лишь дом, храм. Как вам это донести? Колоссянам откройте мне первую главу, 15 стих. Сложновато, да? Все умом понятно, но не доходит, да? Дух Святой должен мне помочь. Пастор Михайлик, иди сюда. Расскажи нам то, что вчера было. Бегом. Как Иисус бы делал. Бегом. Если бы Иисус был рабом, как он бы себя вел? Все это написано в Евангелии. Если бы Иисус был инженером, как он себя вел? Он во мне. У меня не проблема, не надо придумывать. Он здесь. Я просто уступаю ему. Когда я уступаю ему, я течу в нем. Автоматически. Мне не надо стараться придумывать, как бы Иисус, или стараться ломать себя. Нет, надо просто не отступить назад. Я позволить просто ему идти впереди. Он уже во мне. Мне не надо попытаться быть святой, быть праведным. Оттуда взять праведность. Нет, он уже во мне, его святость во мне. Я пускаю его, я ему уступаю и позволяю ему быть святым через меня. Пастор говорит быстренько. Прославился уже на весь мир. Спасибо, пастор.
Вы же читали Евангелие. Кто был с Иисусом, тот автоматически на весь мир уже прославлялся. Аминь. Так и я рядом с Иисусом оказался, теперь уже весь мир знает. Да, это для меня урок вчера был, я учился. Потому что одно дело, когда ты слышишь теорию, другое дело, когда ты видишь практику. И до сих пор у меня это все получалось, но с людьми другого ранга. А здесь уже другой уровень. Я так понял, Бог поднимает. Но когда Бог поднимает, не всегда получается все с первого раза. И действительно, я вчера подошел к пастырю, потому что пастырь, он действительно подошел, пастырь на него в духе наехал. И пастор стоит, говорит, сейчас кто-то с пастырей за вас помолится, а я что-то рядом оказался и думаю, кто же с пастырей помолится? А оказалось, что это я, этот пастор. Я думаю, смотрю краем глаза, может, пастор Наташа появится, где-то она. Или кто-то другой. И никого нету. Ну, думаю, вот этот номер. И пастор на него, опа, он стоит только глазами, хлопает, смотрит на него. Даже пастор говорит, идите, найдите комнату, ведите его и молись. И я веду же его. А он не ведется. Интересно так. Еще ребята что-то комнату никак не откроют толком и все. То есть такие вещи происходят. И потом, я вижу, он уже стоит передо мной, он готов что угодно сделать, лишь бы убежать, короче. Он так перепугался, мне жалко его стало даже какое-то время. Он, извини, мы, говорит, не знакомы с вами. Я уже потом понял, что ошибка, надо было познакомиться сразу. И я начал, мы начали говорить, и я потом уже пришел, и он все-таки удалось ему. И сестра, которая его привела, говорит, ну ладно, пастор, отпустите его уже тоже. Ей тоже его жалко стало. Она говорит, я сейчас с ним буду ехать в машине, я с ним там поговорю. И он как-то так выскочил. А я чувствую себя, знаете, как не оправдавший доверие. Ты готов уже что угодно делать, а не с кем. И я пришел, говорю, пастырь, вот такое дело. А чувствую себя отвратительно, провалиться хочется под землю, знаете, разорвать костюм и все. А он говорит, ты что, рыбу держать надо было? Знаете, я чувствовал себя как сын, которому отец дал удочку, который потянул рыбу, но не удержал. Удочка с рук выпала, короче. Вот такое у меня чувство было, короче. Я думаю, надо же себя реабилитировать, когда говорю, пастор, а что делать? Он говорит, надо в духе было это. И я потом, уже сегодня начал анализировать эту ситуацию. Я понял, что действительно там духа, наверное, было меньше, чем плоти. Что мне так хотелось угодить, помочь в этом деле, что, наверное, там Иисусу пришлось стоять в стороне и наблюдать за мной. Вместо того, чтобы его выпускать вперед, короче. И я думаю, что это действительно была одна из ошибок. Потому что, когда ты хочешь помочь Иисусу, лучше него это никто не сделает. И не нужно ему в этом помогать. И то, что мне надо было просто сказать, Иисус, используй меня, а не стараться сделать, а потом сказать, Иисус, ну что, у меня получилось. Я думаю, что в этом была ошибка. И то, что пастор говорит правильно, действительно нужно отойти в сторону и дать ему возможность. Потому что, если вы увидели пастыря, это вроде пастырь, вроде не пастырь тогда был, когда он на него в духе наехал. Это маленький урок. Подожди теперь. Как это делать? Посмотрите сюда, Колоссянам 1:15. Который, речь идет об Иисусе, который есть образ Бога невидимого. Кто из вас знает, что до сих пор Бог, Он невидимый? Но Новый Завет – это как раз Бог, который стал видимым. Но это не Иисус. Иисус – это первый, в ком Бог был видим. Но программа Нового Завета – это чтобы все, принявшие Его, были дана власть, чтобы Бог каждый день, на каждое предприятие, каждый бизнес, каждый образ жизни, чтобы невидимый Бог был видимым везде. Который есть образ Бога невидимого. Он невидимый, вроде бы невидимый, но когда Иисус появляется на сцене, невидимый Бог является в Его образе. То же самое сегодня. Почему мы принимаем Иисуса в сердце? Не просто уверовать, принять Его, чтобы мы могли покоряться Ему внутри. И чтобы мы, каждый из нас,
мог стать образом Бога невидимого. Вы видите меня, а вы видите и считаете Бога. Считайте Бога. Мои действия, мои слова. Считайте Бога. Если бы Бог был бизнесменом, как он бы себя вел? Образ Бога невидимого. Я всего лишь храм. Разве вы не знаете, что вы храм Бога живого? Я храм. Мое тело храм Бога живого. Образ Бога живого. Что это значит? Как это практиковать? Знай, во-первых, что Бог не только внутри себя, Он также с собой. Ты в Нем, Он в тебе. Открой мне там, пожалуйста, Евангелие от Иоанна, 14, 19 и 20 стихи. Представьте себе, что вы в Нем, вы Дух, соединивший с Богом, есть один Дух с Ним и в Нем. Если вы Дух, нету пространственных ограничений. И Бог есть Дух. Я ограничен, потому что я еще имею тело. Значит, если Он Дух, значит, Он во мне, и я в Нем одновременно. Вы понимаете, да? И практикуйте Его. Знаете, открывайте, научитесь открывать свои духовные глаза. Видишь Бога сначала возле себя, держать Его за руку, сидеть перед Ним. Представьте, что Он рядом. Вы не увидите никого вот физического, но духовно вы будете чувствовать, что вот Он здесь. Вот Он здесь. Вы понимаете, о чем речь? Это о чем Иисус говорил. 14 глава. Да. 19-20 стихи. Да, да. Еще немного, Иисус говорит, и мир уже не увидит меня. Но беда сегодня в том, что не только мир не видит Его, но и Его христиане тоже Его тоже уже не видят. Вот где вся беда. Мир не увидит меня. Вы кто, мир или христиане? А вы видите Его? А я могу сказать, каждый день я Его вижу. Я не вижу физически вот так, но в духе я Его вижу. Я хожу с Ним, я живу с Ним. Пастли Божьи должны видеть того, на кого они подражают. Еще немного, и мир уже не увидит меня. А вы что? Увидите меня. Раньше для меня это какой-то конфуз наводил на меня. Это место Писания. Это не имеется в виду, что физически видеть. Созерцать Его присутствие в духе. Допустим, я сейчас стою за тобой, закрой глаза. Ты чувствуешь, что кто-то стоит за тобой или нет? Ты можешь представить себе, я говорю, ты видишь, ты знаешь, что я здесь. Ты можешь знать, что я за тобой. Не надо чувствовать, но ты можешь себя представить, видеть, как я стою за тобой или нет. Конечно. Ты можешь себя представить, что я здесь, потому что ты слышишь меня, я здесь. Не надо видеть или... Ты чувствуешь, что у тебя нет глаза здесь в голове, сзади головы, поэтому ты не можешь меня видеть. Можно даже открыть глаза. Открой глаза. У тебя глаза только впереди. Здесь нету глаза. Но ты же знаешь, что я здесь или нет? Точно таким же образом, духовными глазами видеть Иисуса, что Он с собой рядом. Однажды я говорю, Господь, я не могу видеть тебя. Он говорит, смотри. Ты видишь эта тень твоя? Я говорю, да. Он говорит, видишь, твоя тень всегда с тобой везде. Хотя ты не всегда ее видишь. Как будто, если нет света, ты не можешь видеть. Или много света, ты можешь не видеть. Но эта тень всегда там. Вот, тень, это не картины, это не видение, это просто тень. Вот таким же образом, как мы видим тень наша, сопровождает нас, таким же образом тень Иисуса, можно так сказать. Вот как тень твоя, так Его присутствие с собой всегда. Вот, посмотри, твоя тень всегда там. Если ты волну включишь,
Ты можешь чувствовать. Не увидишь лицо, какое-то лицо, что там, но как ты видишь, так ты можешь видеть, что да, кто-то рядом, он здесь. Но, чтобы быть посол Бога, нужно идти больше этого. Нужно не только чувствовать присутствие Божье, нужно быть одержимым самим Богом. Нужно, чтобы вы носили Его образ. А Он уже внутри вас. Но вы должны сознательно нести это Его. Сознательно знать, что это уже не я живу, но Христос живет во мне. Уже не я, Он живет. Я позволяю себе каждый день умереть. Умерщвляю свою плоть каждый день, чтобы Он жил. Поэтому Павел говорит, что я каждый день умираю. Для себя побольше, потому что плоть мешает. Умери, умерщвляй его, чтобы он мог жить. Поэтому здесь он говорит, еще немного, и мир не увидит меня. А вы будете меня видеть. Почему? Потому что я в духе. Внутри вас и с вами. И вы есть дух. Откройте духовные глаза и увидите меня. И тот день узнаете вы, что я в Отце моем, и вы во мне, и я в вас. Открой Евреям 10 глава, 5 стих. И я в Отце, и вы во мне, и я в вас. Это была тайна успеха Иисуса. Он говорит, не я делаю. Отец, сущий во мне, делает дело. Не я говорю, Отец, сущий во мне. 10 глава Евангелия от Иоанна, 10 глава. Это не я, Отец во мне говорит. Это не я, Отец во мне делает. 14 стих. Это не я, Отец во мне. 14 глава 10 стих, извините. 14 глава 10 стих Евангелия от Иоанна. Не надо открывать это то, что я цитирую. А открывать надо Еврея. 10 глава, 5 стих. Но сегодня Бог просит нас, христиане, быть церковь слова веры. Бог бросает нам вызов, чтобы мы жили свою жизнь, как бы сам Бог живет в этом теле. Я всего лишь храм. Я всего лишь носитель Бога. Пастырь Божий – это значит люди, которые являют Бога. Посольство Бога – это Его представительство здесь на земле. Посольство – это значит нести Бога бизнес, политику, нести и принести Бога в этом храме, в этом, хижине, приносить Его. Вот почему Бог не хочет, чтобы мы все уволились с работы и все стали проповедниками, но в церкви. Нет, Бог хочет, чтобы христиане были везде. В спорте, в боксе, в медицине, в политике, в экономике. Везде, чтобы христиане там были. Чтобы приносили Бога повсюду. И этим мы утверждаем Царство Божье, куда бы мы ни пришли. Допустим, Иисус пришел однажды в одно место и говорил, Царство Божье наступило до вас. Царство Божье наступило, потому что куда он приходит, Царство Божье наступило. Потому что он приносил туда Бога и утвердил Его Царство. Как вам это донести, церковь? И царственное священство, которое было придумано для Израиля, теперь оно реально для сегодняшнего Израиля. Чтобы мы все стали царственное священство Божие, Бога-носители, все священники Бога живого, все христиане должны быть носителем Бога, священники Бога, люди, которые Бога приносят и представляют Его повсюду. Новый Завет, друзья, это завет и время, когда Бог являет себя не через жертвы, не через заповеди, но в плоти и кровь. Считай, это 5 стих. Посему Христос, входя в мир, говорит. Почему Христос, входя в мир, сказал,
Потому что это Новый Завет. Христос это понимал. И Христос в Новом Завете пришел в мир и утвердил новый порядок, Новый Завет. Что он говорил? Жертвы с этого дня в Новом Завете, жертвы уже мне не нужны. Вы меня замучили этими жертвами. Он аннулировал жертвы. Мы еще стараемся жертвами угодить Богу сегодня. Жертвы, приношения мне не нужны. Это Новый Завет. Что мне нужно? Уготовил мне. Но тело уготовил. Тело готовьте мне. Готовьте мне тело. Дайте мне ваше тело. Я наполню его самим собою. Это единственное служение ваше. Дайте мне только тело. Предоставьте мне ваше тело. Я наполню самим собою. Все. Это единственное желание мое. Мне не надо жертва. Мне не надо приношение. Мне не надо ваше усилие. Дайте мне себя. Починайте себя мне. Тело, друзья. Это самый главный подарок. Это самое главное служение, которое мы с вами можем Богу дать. Кто-нибудь понял меня или нет? Тело готовьте мне. Кто-нибудь здесь готов подчиняться Богу и отдать его тело как жертву живую или нет? Единственное, что мне нужно, тело. Ну, тело. Подчиняйся мне твоей воле. Подчиняйся мне твой характер, твой темперамент, тело. Дай мне полностью. Дай мне обладать себе. Дай мне полностью взять контроль над тобой. Дай мне действовать через себя. Выражаться через себя. И повсюду ты будешь являть меня. Будешь являть меня. И как бы сам Бог будет действовать, куда бы ты ни пошел. Вот что такое посольство Божье. Христиане должны быть примером везде. Церковь посольства Божье, это значит, мы получаем призвание, Бог доверяет нам это откровение, чтобы мы его приносили повсюду, куда бы мы ни пришли. Доверяет нам это. Бог очень взял спорт. Он посылает одного возрожденного, которого он наполняет самим собой, чтобы принести в области спорта. И этим утвердить Царство Божие там. Господь очень взять бизнес, он какой-то отрасли, металлургии, он берет одного, наполняет самим собой, чтобы человек это понял. И когда ты приходишь с осознанием того, что я с присутствием пришел, и ты начинаешь выражать его и позволять его сила течь через тебя, его святость течь через тебя, Бог Царство Твое утверждает там. И слушайте сюда. Почему мы читаем Библию? Почему мы слушаем проповеди? Две причины. Чтобы понять, кто такой Бог. Я читаю Библию, он мне дает понимание, кто такой Бог. Вот так Бог выглядит, вот так он думает. Чтобы понять, как Бог. Второй, чтобы понять не только как Он есть, но каким Он может быть во мне через меня сегодня. Не только каким Он был вчера, Он есть, каким Он теперь может быть выражаться через меня. И мы сегодня должны стать образом Бога невидимого. Это для мира Он его не видят, но когда они будут видеть нас, они будут видеть его. Вы помните Деяния апостолов 4:13? Они увидели эти учеников и сказали, эти люди неграмотные, но мы можем одно сказать. Они были с Иисусом. Блеск Иисуса был в нем. Они растворились с Иисусом. Они позволили Иисуса взять полный контроль над их характером, над их чувствами, над их мыслями. И поэтому, когда они говорили, действовали, люди видели Христа. Сколько людей видят тебе Бога? После Божий. Креститесь Бога. Пускай это будет самое большое желание и стремление твоей жизни. Креститься в нем. Полностью погружаться. Вы знаете, крещение это погружение. Чтобы я не был виден Божий. Я никто, но чтобы он был виден во всем. Тело. Он жаждет тело.
Он плачет за Телла уготовьте мне, Телла уготовили. Телла, дайте мне Телла, который бы починялись мне. Телла только, ну единственное, Телла, ну. Разве вы не знаете, что Телла ваш храм? Вот то, что Бог ищет. Дайте мне храм. Уже не ковчег построить, уже не скинию построить, уже не храм построить. Вот где я буду жить. Теле. Дайте мне. И это будет мой ковчег сегодня. А ковчег, вы знаете, как оно было важно тогда? Ковчег, когда они приносили ковчег, любую войну выигрывали. А ты это ковчег сегодня. Когда ты приходишь везде, присутствие будет должно выходить из тебя. И утвердить победу Божьей царства его везде. Это важная вещь. Посольство Божье. Почему? Потому что мы представители его, он здесь живет. Мы носители Бога везде. Это понятно нам или нет? Жертвы я не хочу. Многие из нас, мы еще стараемся жертвами угодить Богу. Вот я делаю то, я бегаю туда, я делаю то. Нет. Иисус, самое главное, что он делал, он работал над собой, чтобы больше Бога являлся через него. Он уединялся с Богом постоянно. На гору он уходил по утрам, он уходил несколько днями, по 40 дней, постился, чтобы убрать как можно больше плоти. Убрать ветровать, чтобы уничтожать плоть, чтобы больше Бога, чтобы он мог быть образ. В его теле, чтобы как можно больше Бога может быть видно. Это самое большое наше задание, как христиане. Работать, не просто угодить Бога, как я то делал, я то другое делал, я бегаю туда-сюда. Это суете, мне не нужно жертвы, мне не нужно ваше приношение. Тело ваше дайте мне. Как жертву благоухаю. Открой 2 Коринфянам, мы закончим на это, 3 главу, 2 Коринфянам, 3 главу. С 1 стиха по 3. Неужели нам снова знакомиться с вами? Неужели нужны для нас, как для некоторых, одобрительные письма к вам или от вас? Вы – наше письмо, написанное в сердцах наших, узнаваемое и читаемое всеми человеками. Вы показываете собой, что вы – письмо Христово, через служение наше, написанное не чернилами, но Духом Бога Живого, не на скрижалях каменных, но на плотяных скрижалях сердца. Еще раз читай, дорогой, я прошу прощения, меня помешали тут. Неужели нам снова знакомиться с вами? Неужели нужны для нас, как для некоторых, одобрительные письма к вам или от вас? Вы – наше письмо, написанное в сердцах наших, узнаваемое и читаемое всеми человеками. Вы показываете собой, что вы – письмо Христово, через служение наше, написанное не чернилами, но Духом Бога Живого, не на скрижалях каменных, но на плотяных скрижалях сердца. Бог говорит, что мы письмо. Раньше Бог дал заповедь, книга, бумага, буква, письмо. Теперь вы послание, Евангелие, считаем всеми людьми. Вот кое должна быть. Люди должны считать мои действия, мои слова, мое сердце, моя любовь. Мы письмо, послы Божий. Как бы сам Бог. Когда я читаю Библию, вот каким я должен стать. И каждый день я становлюсь его образом. Больше. Преклоните вашу голову. Откройте душу. И скажите ему, Господь, да, дай мне стать твой образ, подобие во всем. Я хочу стать твоим послом на самом деле. Носить тебя повсюду. Твоим носителем. Помоги мне, Господь. Помоги нам, Господь. Посольство Божие. Послы Божие. Как бы сам Бог. Закройте ваши глаза. Представьте его перед собой. Успокойтесь.
Точно как вы чувствуете, что кто-то сидит сзади вас или рядом с вами, или впереди. Вот представьте вот так себе, что Иисус стоит перед вами. И сзади вас. Вы в Нем. Возле вас. Он в вас. Наша задача это нести это присутствие. И этим присутствием завоевать мир. І починайте тепер свою волю, характер, емоцію, темперамент Христу, соединившись с Господом, становится один дух с Ним. Пускай Он впереди, мы назад. И пускай Его жизнь отражается через нас. Господь, во имя Иисуса, я понял, что откровение, получившее в духе, это еще не значит откровение, передавшее людям. Не так было тяжело это передать. Я не знаю это, как мне это делать, Господь. Но я даю тебе силу этого слова. Дух животворяющий. Я прошу, чтобы ты оживотворил сам это слово в духе каждого. Дай им знать, Господь, что никакое служение тебе так не угождает, как тело дать тебе, как жизнь отдавшая тебе, чтобы ты полностью мог обладать нами. Чтобы мы могли, как Павел сказать, уже не я живу, чтобы мы могли позволить тебе жить через каждого. Помоги нам понять, практиковать и ходить в этом осознании каждый день. Тебе слава и хвала, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал Аминь. Дайте Богу славу. Кому-нибудь дошло, о чем я пытался сегодня проповедовать или нет? Надеемся. Считайте это, или слушайте эту проповедь еще раз. Послушайте меня сюда. Я написал об этом книгу «Иисус, которого ты не познал». С того времени, как я получил это говорение, мое служение и жизнь не стало такой же. Пасторы и служители, я думал, что эта книга выйдет завтра, но вышла сегодня. Как быть пастором без слез. 7 лет я трудился над этой книгой. Как это самая большая книга, самая важная для всех, которые хотят служить Богу в легкости. Я не знаю, сколько экземпляров есть сейчас, но спешите, может быть, кому-то достанется еще. Как быть пастором без слез. Давайте мы все скажем, как быть пастором без слез. Это реальность, друзья. Спасибо. Будьте благословенны. 6 часов. Третье служение начнется с Майлз Монро. Давайте прославим Господа. Станьте на ноги. Господь творит все, что хочет.
тебя. У меня есть Бог, который может все, везде и всегда. Он любит радовать меня, Он любит удивлять меня, Он любит каждый день новое творить. Он любит всех людей, Он любит и тебя. Он разрешает делать